Его мысли, чувства, действия. Его мысли, чувства, действия. Итак, он мчится в бой, но забыл эмоции дома. Голова полна планов, а сердце спит или просто в отпуске. Король жезлов. Просто лидер. Огонь в глазах и костер в штанах. Если не потушить, может сжечь все вокруг. Карта Луна. Под покровом ночи творится что-то странное. Тайные переписки, свидания по дружбе и чужие духи на воротнике. Вам совет. Не верьте глазам своим, проверьте историю браузера. Амулет от врагов уже в пути.